Это бабочка. Она летает. Это бегемот. Он живет в речке. Это божья коровка. Она летает. Это верблюд. Он может долго не кушать и не пить. Это волк. У него большие острые зубы. Это птичка – воробей. Он летает, а по земле прыгает. Это птица – ворона. У нее большой клюв. Это птичка – голубь. Он живет в гнезде. Это большая птица – гусь. Он умеет плавать и летать. Это ежик. Зимой он спит. Это жираф. У него длинные ноги, копыта. Найди животное. Покажи гуся. У него длинная шея и толстый клюв. Умница! Покажи коровку. Она большая. Умница! Покажи черепаху. У нее есть хвостик. Молодец! Покажи лося. У него коричневая гладкая шерстка. Умница! Покажи павлина. У него длинный хвост из красивых перышек. Правильно! Покажи стрекозу. У нее прозрачные крылышки. Правильно! Покажи слоника. Он очень большой. Молодец! Покажи зебру. У нее есть гривка. Умница! Покажи страуса. Он не умеет летать. Правильно! Покажи мышку. У нее мягкая серенькая шерстка. Молодец! Покажи попугая. У него есть два крылышка. Умница! Покажи хомячка. У него мягкая шерстка. Правильно! Покажи жирафа. У него длинные ноги с копытами. Кто так говорит?